Я спросила вообще-то на это. А что? Почему красный, белый? Потому что американский флаг, американский патриотизм, всегда красно-белый. Это Ну ты я говори уже, знаю. скажи, что ты хочешь В спросить. конце этого все. Почему и где? Почему слово красный? Красный, белый. Потому что Потому что русский цвет язык. синий мужской род, красный, потому что цвет красный, а если шапочка, то красная. Ну, если я не знаю, что ты скажешь. Потому что тот, кто придумал русский язык, придумал так. Хорошо. Это был такой большой. Кстати, нравится? Зачем ты это делаешь? Никак. Я ничего не видела. Это нечестно.